Жизнь российской актрисы театра и кино Анны Большовой перевернулась в один миг. 14 октября на дороге в Калужской области она сбила женщину, которая умерла до приезда врачей. С начала нулевых артистка постоянно снималась в рейтинговых проектах и играла на сцене Ленкома. Однако безупречную биографию Анны Большовой подпортили слухи о том, что вся ее семья попала в секту. Имя актрисы не в первый раз обсуждается на страницах СМИ. Были в ее жизни скандальные эпизоды, которые сама звезда впоследствии отрицала. Что же на самом деле произошло с актрисой? И что же хотела сегодня забыть Анна Большова? Будущая актриса родилась 26 января 1976 года в Москве. Отец всю жизнь серьезно занимался физикой. Он является ликвидатором последствий Чернобыльской аварии. Был награжден Орденом Почета. Мама – простая женщина, которая посвятила себя семье. Известно, что бабушка серьезно увлекалась театром, была примой. Она перевоплотилась в самых разных героинь, в том числе и в Марию Стюарт. Прабабушка по отцовской линии была известным педиатром. Дед по отцу – создатель первого в мире радиотелескопа. Прадед был священником, пел в церковном хоре. С детства Анна занималась горными лыжами, английским, рисованием, пением и сольфеджио. У Анны есть старшая сестра Александра, которая с удовольствием помогала родителям в воспитании младшей сестры. Родители с удовольствием ходили в гости к друзьям на вечеринки и часто брали девочек с собой. Поэтому Анна привыкла быть в центре внимания, ей это даже нравилось. Однажды у Анны появилась возможность перевестись в театральный лицей, где она проучилась год, углубленно изучая театральную деятельность. А затем при ГИТИСе объявили экспериментальный набор в театральный колледж, куда принимали старших школьников в возрасте 14-15 лет. К сожалению, набор оказался единственным, то есть этот эксперимент не получил права на существование. В числе выпускников была и Анна, что помогло ей впоследствии поступить в ГИТИС и успешно закончить его. Большова была приглашена в знаменитый театр имени Гоголя. Получив солидный опыт, она в 1998 году перешла в театр Ленком к его бессменному режиссеру Марку Захарову. Все знают, что Марк Захаров довольно требователен к артистам и очень строго отбирает исполнителей в свой штат. Зато если удастся попасть туда, то участие в прекрасных спектаклях обеспечено. Визитной карточкой Ленкома можно назвать спектакль «Юнона и Авось». И именно главную роль Кончиты доверили Анне Большовой. Она сыграла ее вместе с Николаем Караченцевым. Сбылась ее детская мечта. Она вспоминает, что иногда даже прогуливала школу, когда ей очень хотелось посмотреть этот спектакль, идущий по телевизору. Дуэт Анны Большовой с Николаем Караченцевым можно назвать одним из самых удивительных. Кто-то больше воспринимает ее в комедийных ролях, а другие же считают актрисой драматической, с хорошими музыкальными данными. И поэтому можно встретить самые разные картины с ее участием. Однако нельзя сказать, что фильмография ее весьма обширна. Наберется порядка 20 работ, что совсем немного. Анна – человек очень независимый. Она не стремится быть подчиненной работе в каком-то одном театре. Даже если это театр Ленком, куда стремятся попасть многие именитые артисты. Но если постановка интересная, то Анна Леонидовна с удовольствием отправляется туда. Например, она запросто может уехать из Москвы и принять участие в театральном сезоне в обычном городе. И это она считает большим плюсом. Большова со стороны производит впечатление спокойной, цельной натуры. И только самые близкие знают, какой ценой дался ей скандал, который случился в ее семье и который активно обсуждался в прессе. Журналисты и пресса опубликовали новость о том, что Анна и ее семья состоят в секте. Как оказалось, мама актрисы была увлечена духовным развитием, а помогала ей подруга Анна Канаева. Женщина являлась лидером секты «Долина Солнца» и называла себя Асмита. Анна с семьей часто приезжали в Долину Солнца, где остальные участники жили постоянно. Все было хорошо до тех пор, пока Асмита не сказала маме Анны, что ее муж будет теперь жить с ней. Наталья в тот же миг покинула общину, но муж с детьми не поддержали ее. Я давно не видела папу таким жизнерадостным, как после знакомства с Анной. Наверное, это почувствовала и Аня. А поскольку они с отцом сошлись в интересах, оба ученые, трудоголики, увлеченные любимым делом, то и союз их возник не на пустом месте. Это было непростое решение для отца, но мама к тому времени совсем отдалилась от него, комментировала ситуацию актриса. Леонид женился на Асмите, а Аня с сестрой начали считать мамой ее. В дальнейшем муж сестры актрисы также принял решение уйти из общины, но жену и ребенка вытащить не смог. Стоит отметить, что Асмита сама выбирала, кому и с кем жить в общине.
По словам Анны, после череды семейных драм в лице мачехи она обрекла близкого друга и мудрого советчика. А потом в истории появилась еще одна пикантная подробность. Большова влюбилась в сводного брата Антона, сына Канаевой от прошлых отношений. Молодые люди заключили брак. Личная жизнь Большовой долго не давала покоя прессе. То, что дальше стало происходить, это была какая-то неадекватная мамина месть. Все границы были сметены. Потом полилась грязь в газетах. И то, что истина абсолютно искажена, а источник псевдоинформации твой родной человек, было очень болезненно, рассказывала Анна позднее. Кровных связей нет. Он стал моим первым мужем, прожили вместе несколько лет. Поженились, как только ему исполнилось 18. Он на 7 лет младше, объяснила актриса. Ничего особо их не объединяло. Большова на тот момент созрела до пополнения семьи, а ее избранник еще был слишком юн. Этот брак ей счастья не принес. Антон изменил актрисе с другой женщиной, и через 4 года после свадьбы они развелись. Скандал с сектой сильно ударил по карьере Большовой. Режиссеры и продюсеры не хотели связываться с актрисой, называли ее сектанткой. У Большовой произошла определенная фильтрация отношений со многими людьми. Она с ними общалась, работала, но держалась на расстоянии. Стало ясно, кто есть кто на самом деле. При этом актрисе удалось сохранить теплые отношения с мачехой. А вот мать она так и не простила. С ней она не общается уже больше 20 лет. Позднее именно мачеха Анна Канаева познакомила Анну со вторым мужем. К тому моменту художник Александр Макаренко только развелся и был сильно разочарован в институте брака. Он тоже уже был женат и разошелся с супругой. Очень много нашлось у нас точек соприкосновения. Единомыслие крайне важно. Хотя Александр – полная моя противоположность, такой молчун-интроверт, откровенничала актриса. В этом браке в 2008 году родился сын Даниил. После появления мальчика на свет супруги то разводились, потом сходились, опять расставались. В результате сейчас они официально разведены, но сохранили очень хорошие отношения ради наследника. Вообще, в последнее время звезда старается привлекать как можно меньше внимания к своему образу жизни, к личной жизни тоже. Она не стремится активно участвовать в московских тусовках и постоянно сниматься в сериалах, хотя и находится в прекрасной физической форме, обладает превосходной кинематографической внешностью. Возможно, сейчас у актрисы настал период переосмысления своего творческого пути, а возможно, всей жизни. Также она говорила, что хочет больше времени уделять семье и воспитанию своего сына, поэтому участвовать в многочисленных кинопроектах и тусовках у нее просто нет времени. В основном все разговоры с журналистами у Большовой случаются на тему новой премьеры в театре. Большова много лет служит в Ленкоме, или о телевизионном проекте, к которым сегодня актриса подходит избирательно. 14 октября 2022 актриса Анна Большова насмерть сбила мать двоих детей в Калужской области. Она ехала на своем Audi Q3 через деревню Грачевка и не увидела, как местная жительница Олеся Борисенко переходит дорогу. Большова сама вызвала ей скорую, но пострадавшая умерла до приезда врачей от многочисленных травм. Директор Ленкома Марк Варшавер уже заявил, что Анна не виновата в этой трагедии, а значит, она не должна финансово помогать семье погибшего. После ДТП было заведено уголовное дело по статье 264 Уголовного кодекса России «Нарушение правил дорожного движения и эксплуатации транспортных средств, повлекшее по неосторожности смерть человека». Максимальное наказание по ней – 5 лет тюрьмы. Эта история в жизни актрисы только набирает обороты.